Мои энергетики, я даже без карт тебе скажу, не нужно быть ведьмой. Они говорят, что на соплях все висит. Поэтому не знаю, там кто что пишет. Отключение будет сто процентов, будет херовое отключение. Уже, видишь, они начнут даже с сможем... Ну хорошо, да, посмотрим на то. Отключение света будут зимой. Ну да, повешенный провод. Ну сразу повешенный провод. Да, ограничение. Десятками... Они еще будут стрелять туда, вот десятками мечей, Паш Пентаклей. Разрушение еще будут тец. Ну, звісно, карта мага, она про стратегію. Вони уже. вже ждуть, понял? коли немножко похолодання, більше, коли морозець спаде. Mm -hmm. Відключення падает, відключення різні, тому що а, буває там у нас відключення там, 2 години, 3 години, і це окей. Бувають відключення по півдня, то й день я пригадую, що минулу зиму. Чого сильно відключення будуть? Ну, Четверка мечей, да, такі. Такі Будуть, ограничення. Mm -hmm. Это четверка мечей, смотри, это такой... Это когда человек в больнице лежит, четверка мечей часто может падать. А человек в больнице лежит как? Ну, какой-то период времени. То есть это не то, что там час полежал, ушел, да, то есть на ну, неделю точно лежит, да, если какая-то болячка, например, прокапать, пока, пока, то, пока все здесь то же самое. Длительное отключение. Mm -hmm. тобто, ну, того, то есть готовы нам? Да, да. Такое. Хотя видишь, опять-таки тут мир падает, девятка пентаклей. Я думаю, что мы все-таки э, тоже давно еще об этом говорила я, э, ничего нового как бы. Тут мир падает, девятка пентаклей, это говорит о том, что мы должны как-то поджать немножко, попросить у помощников наших самых главных вот, чтобы они нам как-то какую-то автономную систему придумали. Уже пора давно было за три года войны, я думаю, как-то договориться об этом, потому что автономная система есть выходы ситуации. Я специально спрашивала о Энергетике. Специально спрашивала. Они сказали, что да, есть варианты автономно, есть варианты. Но это надо договариваться с партнерами. Вот если нам помогут они, вот, в принципе, вот она. Будет туда. Так, ну, Окупируют для россияне правобурячие херсонщины. Снова. Ну, восьмерка мечей сейчас падает. Я не вижу пока. Тут есть Пентакли. Не могут они пока. Ну, короче, спробы будут. Будет. Оливей. Карта Мага сразу... Нет, карта Мага сразу падает. Они... Слушай, мы... Я говорила 300 раз. Вот им в жопе прям крутит глисты у них, понимаешь? От того, что они просрали правоборечие Херсонщины. Мы это когда-то на другом канале... Я вышла, говорю, короче, не знаю, что за картинка идет, Как они плывут по реке, говорю, мертвые, у вот, трупы. И потом буквально там через, не знаю, месяц тупо трупы плывут по Херсонской, но ну, по, по, реке, короче, поняла? такая... Мне ж кидать начали все эти, все эти видео. Я там выставляла, у меня в Инстаграме оно сохранено где-то есть. Ну, кто меня смотрит долго, они помнят это. Прикинь, видел, когда как включилась, думаю, что это такое, трупики по, по речке. По... Они, и они вышли с Херсона тогда, вот это, в то время. И я говорю, ребята говорю, вот карта мага падает, блин. Но у них реально идея фикс, вот они, как, они все дураками считают, конченными. знаешь, они просрали. Вот тупо просрали часть Херсонщины. И им нужно вернуться, типа они хотят вернуться и забрать полную территорию. Вот эту пентакли Он перевернутый, слава богу, здесь падает, не вот так, типа вот так. То есть они не могут полную, ту Пентакли — это полная территория. Они не могут две части соединить. Вот не получается у них. Но они хотят, карта мага это стратегия, то, что уже прописано у них, их генералами. То есть они будут идти, они будут все равно пытаться. Ну, тут как, ну, да, тройка кубков. Ну как, ну? Для Маклаживания сейчас вот, допустим, тот же Киев, если ему нужно давить психологически на Киев, зачем убить всех в один день, чтобы типа на кого он давить будет? То есть это уже неинтересно будет. Я говорю, просто если бы я, допустим, как маньяк бы думала, вот, допустим, я Путин, например, да, мне было бы интересно наблюдать бы, держа в страхе, виляя своим этим орешником, понимаешь, не нажимая кнопку, а не нажать, типа, что все, ну что, что теперь, окей, с кем я играть буду. Ну, то есть, да, если логику включить сейчас здесь. Хорошо, будет ли вообще... Хотя, знаешь, вот я смотрела Донецкую область, потом типа, падало, что может быть ядерка. Но, возможно, я уже сейчас так себе думаю, может какие-то испытания в Донецкой области будут проходить, да? Потому что странно карты показывают. Есть ли вероятность того, что прям ядерка полетит? Ну, прям я, не, не орешник, да, а вот именно ядерка. Тактическое ядерное оружие применено будет по Украине вот в ближайшее время. Но они все равно хотят, видишь, что спинтакли, типа, это опять-таки центр принятия решений. То есть вот они хотят, но здесь десятка мечей падает. Десятка мечей это не совсем про ядерку. Это просто про обстрел, давай так скажем. Да, и карта мага, да, у них есть за цель, но это хорошо. Десятку мечей откроете, это ядерка или это просто ракеты? Опять, видишь, по типа, девяткам мечей вот это вот падает, и солнце. Вот запугивание, понял, ядерка, в страхе держать. Опять-таки, кто у нас здесь? Император это Зеленский. То, что я говорила, Зеленский всегда императором падает. То есть они специально это все целенаправленно провоцируют. Так, хорошо, так все-таки по одной карте мне это орешник или это ну, ядерка, типа, или это просто обычные ракеты? Тут больше про ракеты. Больше про ракеты Опять на ядерку падает. Смотри, что только Пентакли это карта бедности, то, что я говорила. У них что-то не получается там. Или ну не проверить. А вот на ракеты тут суд, да. По ракетам, да. Mm -hmm. Ну, у них ситуация другая немножко. Ты же помнишь, как когда-то относительно тоже недавно Россия? Как тебе правильно объяснить? Я типа грузинов уважаю, я к ним нормально отношусь, но в плане духа, наверное, какой-то боевой готовности, мы все таки будем в этом плане поярче немножко. Почему? Потому что, помнишь, была какая-то ситуация, когда уже Россия по носу немножко надавала, им они на долгий да. период времени закрыли рты и сидели тихо тышком нышком, мне кажут, да, да, поэтому да, да. и мне в принципе не нравится. Я, слушай, я нормально к этим людям отношусь, да, то есть нет там никакой ненависти. Я к грузинам хорошо вполне. У меня куча знакомых раньше было, сейчас тоже есть. Просто и я немножко не понимаю их отношение к нам двоякое. Вот до конца не понимаю его и до конца не чувствую искренности. Это не ко всем относится, конечно, но как-то вот так оно, знаешь. И mm. если я, допустим, знаю, что, например, англичане, типа, вот мне по ощущениям, по моим, они реально к нам хорошо относятся, вот что-то есть, понял, такое, как-то они там сочувствуют, не знаю, что-то вот какое-то. А вот касается грузина, мне кажется, что какая-то позиция такая двоякая очень. Чтобы не было такого, как с Польшей было когда-то. Вроде такие друзья, братаны, а потом блокуем mm. вам кордон, понимаешь? Mm. Ну yeah. вот что-то вот подобное, что вот, подоб, вот что-то вот такое здесь, по ощущениям, по моим. И даже ситуация, которая сейчас происходит, не змінить изменить Ты знаешь, нам сейчас вообще, в принципе, без разницы должно быть, изменить ставлення или нет, да и, в принципе, каким на нас. Они должны про себя сейчас думать и пытаться у себя в стране порядок навести. Наконец-то разобраться с этой коррумпированной российской властью уже. Это очень хорошо, это очень, ну, ты же понимаешь, что любая страна, любой народ, который кидает, <laughs> который кидает, ну, тут уже как не круть, да, но, ну -ну. который кидает вызов России, это уже герой. Они уже герои все. Те люди, которые кидают вызов России, это правда. Поэтому, ну, что, пожелаем только удачи. Вот и пожелаем, чтобы войны не было, но я просто переживаю за то, что Россия все-таки миротворцы свой подшумок. шумок. Дайди в это небеспекта подвижный это, это, это до россиян, я так разумею. Да, та нет, это предвышенный уровень небезпеки, там шахид вроде лечит. Эм, короче, да. о чем я говорила? Я говорю о том, что пожелаем им только удачи и. Но я все равно считаю, что Россия миротворцев может вести. То есть, там, уже, когда я смотрела про Грузию, там уже падало двое мечей. Это значит, что Россия наблюдает за всей ситуацией. Они сейчас думают, что им делать. Там мы знаем, что Россия свой шнабак везде сует. Ну, это да. И они сунут опять туда шнабак, посмотришь свой. Мне кажется, что я уже под надзором все. А мало, комплекс, да? Бил. Мало, ты говоришь. надо больше. Ну, смотри, просто как ни крути, Россия знает, уже была ситуация когда-то, да? Повторение может быть такое же, что это все быстро закончить можно в Грузии. Mm -hmm. У нас не закончится быстро, а у Грузии mm -hmm. может закончить В Грузии mm -hmm. может закончиться быстрее, чем у нас. Россия а это знает, прекрасно. Зараз... Я думаю, касательно Харьковщины, там просто побудовали их, потому что это надо было сделать еще перед войной, если честно. Еще когда не было россиян, там когда они еще. Они... Подожди, россияне же заходили в Харьков, вроде, да, там что они пытались оккупировать. Не, были. Не, были. Ну, они, ну, были, ну, были. Ну, в начале ну, войны, да, были они в Харькове, там что-то по носу надавали, они свалили оттуда. Что-то было такое. Послать на Харьковскую область. Россияне планируют наступление Ну, я тебе говорю, вот солнце, это юг. Юг, это юг, карта солнца, это юг. То есть, я думаю, хотя я такого, наверное, не буду говорить. То, что я думаю. Я думаю, что они пойдут по югу, туда, куда они хотят, в наступление, а мы им подарим сюрприз. О, да. Вот. Я, просто, я просто не буду пока говорить то, о чем я думаю, потому что пока новости не выйдут сейчас. Про Крым, я думаю, сюрприз будет. О, цикл. Не хочу ничего пока сбивать или сглазить, или что-то еще. Просто мыслишка одна есть. Ну, не мыслишка, это сознание не... так работает, это не мысль. Понимаю. Не И Блин, не могу об этом говорить, пока. Да, не деоккупация, но пока россияне будут наступать, на херсон -Терос. Да, да, не деоккупация, а наступление. Боже мне. А Еще там показывала, что деоккупацию де там мы должны были в какой-то период пойти, типа в контрнаступление, но в конечном итоге не пошли. Я понимаю примерно, почему мы не пошли. Нам нечем идти в контрнаступление было. Тогда и это правильно, что мы так не сделали, но уже немножко позже пойти будет. Я, я даже примерно знаю, когда пока не могу говорить об этом. Я ну, два месяца назад мы говорили касательно наступлений. Там четко начала показывать. И сон, помнишь, как типа вот это Запорожье или что с несколько как оккупируют? Типа, ну, я, понятно, что я не говорю, что Запорожье оккупируют. Я просто говорю о том, что показали силы уже, что россияне будут идти. Я уверена, что все-таки это не Покровск, это все-таки Запорожье. Потому что первое, о чем я подумала, это Запорожье было утром, когда я встала. То есть мне показали область запорожскую, да, чтобы будет наступление. И про юг мы говорили, про херсонскую область. И сейчас везде падает юг, то есть они заинтересованы. И мы когда декабрь смотрели, начало декабря, еще в ноябре там тоже показывало, что будут ситуации связаны с югом. У них идея фикс на юг пойти, двигаться по югу. И ты будет ты такая я. ситуация, что из Донецкой области, с Луганской, из с Донецкой, ну как там расподелят войска свои, и э, немножко часть войск перекинуть на херсонскую область. И на Запорожскую. Все-таки их юг интересует сейчас. Да бы... чего, об этом все знали уже месяца два. Мы уже сколько раз об этом говорим. Но там падало, типа на декабрь ПЗС, вот, ну, по ЗС. Ну, по-моему, сейчас, подожди. Там падало по ядерке. Про ЗС я уже вот не помню. Мы давно смотрели последний раз. Ну, да, карта смерти падает. Но они сейчас больше все равно, типа, знаешь, движение. Вот карта колесницы и шут падает. У них сейчас больше вот, как-то мозги их застряны на движении. На рух. Даже не за С сейчас показывают. Хотя падала по за что там будет проблема с безопасностью, с системой безопасности. Но вообще, на самом деле, здесь, вот мы спрашиваем про ЗС, вот, получается, влюбленная. Это карта пути, в данном случае здесь. Это карта выбора вообще. Дороги, да, часто падают влюбленными. Туда пойти налево или направо пойти. Понял? Это дороги. Ну, как ни крути, выбор. Дороги. Две разные. И тут карта колесницы и карта шута падает. Все это как-то возле станции. Я не знаю, либо они от нее пойдут, либо они к ней что-то. Тупо вокруг станции все, понял, крутится? Или бои будут возле станции, или что-то еще, потому что все возле станции. Вот эта карта смерти, все падает у меня? Вылетает с рук, что такое? я не смела, не мазала руки, маслом не мазала, что? Я говорю, загадала, что такое, кто это? А, да, что такое? Так, разбийники, короче, смотрите. Вот, видите, это карта смерти. <laughs> я говорю, что все это будет крутиться вокруг станции. Не знаю, почему это падает уже не первый раз просто. Слухай, ну а напиди вот на Новый станцию. будем это смотреть ближе к Новому року. Так. Обстрелы должны быть. То есть они будут стрелять. Шахеды уже там летят по Киеву, насколько я поняла. Там падало либо перед праздником, либо во время, либо после. То есть я говорю: берем день до праздник и пару дней после праздника вот эти вот даты все очень аккуратно потому что они я там падала четко по картам в каждом эфире сколько мы смотрели шестерка кубков то есть шестерка кубков это карта детства и шестое число у нас Святого николая перенесли и вот мне показывали карты типа когда должен быть обстрел. то есть они хотят вот поздравлять нас дичицы будут и будут места? я думаю что я думаю ну, просто массованные жю обстрел раньше другие были сейчас они тоже другие немножко — Да. — Понимаешь, сейчас внутри города это уже массовый обстрел. Раньше вся Украина красная была. Ну, — Вот вы их что Я, що, що вот я, я Киев... думаю, да. Я думаю, что не только Киев и...